Что он делает? Я не понимаю, что он это делает и как он это делает. Но он сейчас нас научит. Мастер-класс, показывай. Берем две руки. Вот эту вот часть кладем на часть, где начинаются пальцы. Вот так вот делаем, складываем, чтобы было вот такое отверстие. И дуем вот эти части. Может получиться не с первой попытки, но я учился, у меня получилось. Теперь я каждый день делаю. Каждый день он это делает, реально каждый день.